История и главное богатство любого города – это люди, которые жили и живут, творили и творят, созидали и созидают на благо своего родного города. На нашей Канашской земле наших жителей отличает такие замечательные качества, как гостеприимство и, самое главное, трудолюбие и преданность своей маленькой родине. На нашей земле еще одна есть очень хорошая традиция. Это когда особым людям, которые добились в жизни многого и которые внесли особый вклад в развитие города, присваивают почетное звание «почетный гражданин» нашего города. И сегодня мы идем в гости к одному из таких почетных граждан города, заслуженному строителю Чувашской республики, депутату городского собрания нескольких созывов, депутату Госсовета Чувашской республики и вообще человеку неординарному, знаменитому, талантливому, бывшему замглавы по жилищному строительству. Конечно же, вы узнали, кто это. Это Ефимов Николай Павлович. И сейчас мы стоим как раз напротив его дома, в котором он проживает. И хочу сказать, что этот дом построен под его руководством. Уважаемый Николай Павлович, скажите, пожалуйста, как вы пришли к такой мысли, что вы хотите стать строителем? Это была ваша детская мечта? Или же это был ваш осознанный выбор? Я родился в Канаше, как вы говорите. Да. Кончил вторую школу, закончил. После этого я поступил в Алатырский техникум железнодорожный. Но судьба сложилась так, что, значит, я поехал с другом туда поступать. Я сдал на отлично вступительный экзамен. А он, значит, похоже. Его зачислили на путейское отделение, а меня на тепловозное. Ну, теперь на тепловозное отделение, значит, жилья не давали, общежития нет. Только на для путейцев. Я помыкался с друзьями по Алатырю. Ночевал у друзей, ладно, уже осень, холодно. Пришел потом к директору этого техникума Садилову. Говорю, переведи меня на путейское отделение с другом. И вот я стал путейцем. Да, какая у вас... Ну, пришлось, ну, кончил я его с отличием. Значит, после окончания уехал по направлению Златоуст Челябинской области. Там поработал. Ну, там тоже интересно было, поработал. Но в тот же год я поступил в институт, Московский институт инженеров транспорта. В МИИТ раньше. МИИТ, да. Ну, тогда же как было, значит, 5%, кто с отличием окончил, значит, имел право поступить без трудового стажа. Я, пользуясь этой бумажкой, поехал поступать. Сдал все 5 экзаменов и поступил. Кончил институт московский. Тоже с отличием? Тоже с отличием. Ну, вообще, молодец вы, конечно, Николай Павлович. Усердны в учебе были. Отличник. Ну, даже этот именной значок имею, серебряный, институтский, об окончании. Такая награда есть. Ну, потом, значит, после окончания института уже стал строителем натуральным. Инженер путей сообщения, строитель. Ну, по направлению, потому что у меня мать болела, мне давали направление в Академгородок Новосибирск. Ух ты! Ну, я не уехал сюда, в Канаш. И вот начал работать здесь. Мастером вначале поступил. Первые объекты мои были здесь. Строительство вторых путей, Арзамас-Канаш. Вот Макринский обход. Мост сейчас же закрыт, вот этот арочный. Обход. Поработал там на этих. Здесь, в Сергаче, в Бурнарах. Ну, да, дальше в Канаш и дальше и на Урал. Краснофимск. Поэтому мы очень были дружно связаны с Дербеневым, бывшим мэром. Да. Он был замдиректора вагонного завода по строительству. Вот мы с ним очень дружны были. Поэтому, когда он приехал сюда, в Канаш, он первым делом пригласил меня к себе на работу. Так получилось. Ну, пришлось мне всяким путем, ну, тогда и партийные власти были, все, заставили, значит, перейти меня в СУ-6. Там была текучка, не хватало кадров. Туда направили. После этого я поработал и в Казани,
вот, главным технологом Трест Костромстрой. Но все равно Канаш есть остался. Тут, как сказать, значит, вот Дербенев, Казаков, значит, когда вот эта советская власть организовалась, взяли меня сюда на работу. И первым делом мне поручили газификацию города. Вот видите, вы стояли у истоков газификации нашего города. Да. Но это же не, разве это не история? Досталось очень много по газификации. Представляю, конечно, что это было. Даже вот осень наступила, значит, у автоагрегатного завода директор был Карабанов. Жита не было уже топить, нечего. Тогда такая обстановка была. И вот мы поехали с ним, с Лукину Анатолию Ивановичу, генеральный директор газопроводов вот этих. Приехали туда, он нас встретил, все, попросил, как, что. Он себя, значит, мэром называл, Слукин. Что им помочь? Я говорю, вот такое дело. Вызывает главного инженера Виталия Николаева. Говорит, ну, завтра же зажечь, подать газ туда на завод. Выезжаешь туда с комиссией, и все. И вот, когда мы выехали, приехали, Карабанов, какой жесткий мужик был, расплакался. Вот так было. Так было? Да. А потом по газификации, ведь эта работа такая сложная. И вынужден был даже свою власть применить в чем, значит, собрал. Ну, не идет работа, и все. Эскаватор не выкопаешь, все. По городу надо идти, по улице Пушкина. Там сколько кабельных переходов, и мы ни один кабель не порвали, ни правительственный, ничего. И вот связи ШЧ, там все обходили. Мне пришлось собрать домоуправление все. Значит, тепловые сети, у кого были эскаваторы, поставил на каждом участке своих людей. Главный архитектор тоже поставил на ответственной работе. У меня жена даже выходила туда контролировать, как работа шла. И вот мы только вручную прошли вот эту всю улицу Пушкина. Я знаю, что вы очень много внесли в строительство нашего города. Очень много объектов построены вами, и лично под вашим руководством. Скажите, пожалуйста, или вернее, назовите, пожалуйста, такие объекты, которые останутся, наверное, в наших сердцах, в памяти наших горожан, так как вы действительно построили очень много значимых объектов для нашего города. Вокзал вы тоже построили? Да, железнодорожный вокзал, конструкции. На каждой улице есть у меня дом, который я построил, начиная от улицы Кооперативной, вот 116-квартирный завод Техоснастьев, так называемый, там еще дома. Везде, значит, на проспекте Ленина дома подряд. Вот этот дом, в котором я живу, с 1974 года, и этот тоже я построил. И получил квартиру здесь. Значит, Агриппина Андреевна Гаврилова была мэром города. Она давала мне квартиру здесь. Ну вот небезызвестный дом ветеранов, который прямо вот напротив вашего дома стоит. Это тоже ваше детище? Да, это. Дважды мы начинали его. Значит, первый начинал его строить СУ-6. А самый замечательный, самый приметный в городе, на мой взгляд, это сквер афганцев. Вот это, конечно, для меня была неожиданность, потому что, ну, стоит на сквер афганцев, и хорошо, вроде такое чувство, что это давным-давно уже построен. А нет, оказывается, вы к ним приложили руку свою, хорошую. И он когда собираются ветераны... Построен, по-моему, проект. Вот, ваш проект, и вот, пожалуйста, он собирает столько людей, памятные даты, туда собираются и ветераны, туда приходят и ветераны афганских событий, не только. Просто это хорошее место, где действительно люди могут отдать. 8 мая мы открывали его. Есть даже есть в каком году открывали его? В 1994 году. Вот здесь и Дербенев, и военком наш Забудский, Плотников Алексей Геннадьевич, он же как ветеран почетный был. Да, вот эта фотография. Первая школа. Значит, мы с Турханом Феликс Тихоновичем, тоже почетный гражданин города. Перед пуском, значит, не было кабеля у нас. А надо пускать в школу было в этом году, в том. И вот, значит, кабель привезли мы на День строителя в белых нейлоновых рубашках. Вдвоем тащили до кабель. В нейлоновых-то? Да.
Вымудрились, зато дело сделали. Зато дело сделали. Вот эта школа, 3-я школа. 3-ю школу. Значит, ну, какие, 9-я школа. Везде, в каждой школе приходилось... Наверное, все школы. Да, и детсады. И детсады. И домов сколько настроено было. Николай Павлович, расскажите, пожалуйста, про ваши увлечения, которые были у вас в молодости, и, может быть, они сохранились уже и в наше время. Ну, у меня самое главное увлечение – это рыбалка. О, ну это, наверное... Вот вся полка заставлена книгами. Да вы что? Да, рыболовными. Я их дарил всегда в эти, значит... А куда вы хотели рыбачить? На Волгу, ну везде, мы не только. Мы что, мы сами ловили. Ну, понимаешь, там килограмм 2-3, а вечером к нам приезжали туда рыбаки, вот местные. И мы покупали рыбу у них. И вот, значит, дошло, ну, по кругу там, значит, наши рыбаки все ведущие. Дошла до меня очередь, появляется голова щуки. Рыбаки говорят, сколько? 5 рублей. А щука с меня ростом. Она еле умещалась на заднем сиденье УАЗика. И вот теперь приехали. Ну, мы, конечно, здорово повеселились. Николай Павлович, расскажите, пожалуйста, про вашу семью. Есть у меня и правнук. И правнук уже есть. Да. Какой Ванечка. Сколько ему? Ну, он в 1 класс ходит. 1 класс? Да. Ой, какой большой уже. А в какую школу ходит? Он в Новочебоксарске. Новочебоксарске. Они Да. в Канаше живут. А в Канаше есть у вас? В Канаше у меня внучка. 5-ю школу ходит. Дочка, ну, здесь они живут. Каждый день почти приходят. Это хорошо. Николай Павлович, вот сейчас я бы хотела, чтобы вы обратились к жителям города, и особенно к нашей молодежи, с вашими пожеланиями. Что бы вы пожелали жителям города, нашей молодежи, для того, чтобы наш город был краше, лучше? Я пожелал бы любить больше наш город, бороться за чистоту его. И все-таки это наша Родина, и она останется с нами на всю жизнь. Не надо, значит, стремиться к какому-то великому, но любить свой город, делать для города самое, сколько можно. Пусть даже малыми порциями, но делать для города, для людей. Как сказал Николай Павлович, строить надо больше жилья для наших горожан. И это его жизненное кредо, и это было его железное правило, которым он руководствовался всю свою профессиональную деятельность, свою профессиональную жизнь. Хочу сказать, что нам нужно помнить о тех ветеранах, о тех замечательных людях, которые проживают в нашем городе, которые внесли огромную лепту в развитие нашего города. И этих жителей, этих замечательных одаренных людей мы не должны никогда забывать. Мы должны всегда о них помнить. Ведь человек жив тогда, когда о нем помнят. А память – это продолжение жизни.